На улице декабрь месяц, плюс 4 градуса тепла, снега не видать. Как-то совсем не по-зимнему. Ну, мы же с вами люди творческие и сами сделаем себе зимнее снежное настроение. Ну и сегодня я переделаю, украшу старый поднос. Будет такая зимняя история. И приглашаю вас в свою домашнюю мастерскую. Вот он, предмет для сегодняшнего видео. У меня есть такой поднос металлический. Он, конечно же, не новый. Я его купила на блошином рынке, но мне он понравился за свою форму и за то, что он крепкий. Конечно, на нем много царапин, но это ничего страшного. Я его сейчас обновлю или, может, обстарю. Не, быстрее всего обновлю. Для начала его надо обезжирить. Можно помыть с моющим средством, можно протереть влажной салфеткой. В принципе, для работы можно взять любой поднос, даже металлический, даже или деревянный. Тут не имеет значения. И может быть любая форма, новый, старый. Берите любой поднос. И сейчас я на него нанесу грунт. Я возьму акриловую шпаклевку. Она у меня, правда, уже не очень свежая, довольно-таки подсохшая. Изначально она мне как-то не очень пошла, потому что здесь было много комков. Ничего страшного. Я сейчас за новой шпаклевкой не побегу. Буду работать с тем, что есть. Так, наберу немного шпаклевки и добавлю акриловой краски. И все это тщательно перемешаю. Насколько это возможно тщательно, чтобы было как можно меньше комочков. Ну, примерно 1 к 1, краска и шпаклевка. Ну и теперь я с помощью губки нанесу наш, так называемый грунт на поверхность подноса. На кисточке осталось много, я еще кисточкой вымешала, поэтому уберу весь грунт с кисточки. Не пропадать же добру. Если попадаются комочки, то аккуратно их буду убирать. Ну и поверхность уже высохла, я ее подсушила феном. И сейчас я в оставшуюся смесь, тут немного у меня осталось грунта, я добавлю немного шпаклевки. Краски добавлять не буду, только немножечко шпаклевки. Она мне пригодится чуть позже. Да, давно я не пользовалась шпаклевкой. Она слегка так, даже не слегка, подсохла. Но ничего, я возьму с самого низа более-менее мягкие части этой шпаклевки. И теперь с помощью трафарета я в некоторых местах этого подноса сделаю узор, а с помощью этой шпаклевки немного разбавленной краской. Ну, скажем так, у меня нет такой цели, чтобы узор из шпаклевки был идеально ровный. Если мне даже не понравится, я могу его тут же убрать и сделать вторую попытку.
Мне надо, чтобы в итоге это получилась винтажная вещь, и как будто бы это остатки узора. Кое-где узор сохранился на подносе больше, кое-где меньше, чтобы это не было равномерно. Круто, красиво получилось. И считай, мне понадобилось только немного шпаклевки и акриловой краски. Очень красиво. Я вам сейчас покажу поближе. Вот смотрите поближе. Вы тоже можете увидеть эту красоту. Здесь как бы и морозные узоры, и немного снежинок. Такая зимняя история. Я этот узор немного подшлифую такой очень мелкой наждачной бумагой, чтобы не было сильно таких больших шероховатостей. И покрою акриловым лаком. Ну и сейчас я с помощью техники декупаж на этот поднос приклею салфетку. Салфетка, в принципе, может быть любая. Берите такую салфетку, какая вам больше нравится. У меня же сегодня салфетка такая на зимнюю тему. Такая зимняя сегодня история. Ну вот, салфетка уже на месте, подсохла, и идем дальше. Сейчас я буду дорисовывать фон. Дорисовывать буду с помощью акриловых красок разных цветов, но все они ближе к голубому. У меня есть белая краска, синяя, голубая, фиолетовая. Я их сейчас немножко перемешаю в нужную мне цветовую тональность и дорисую фон, чтобы это получилось как единая целая картина.
Ну вот и краев салфетки практически не видно. Получилась как единая целая картина. И сейчас я с помощью краски бронзового цвета выделю узоры по краю подноса. У меня тут получается смесь красок. Я перемешала краску коричневую и краску золотистого цвета. И излишки уберу влажной мягкой тряпочкой. И полусухой губкой с белой краской. Немножко еще добавлю таких акцентов на узорах. Они будут больше выделяться, и картина будет более выразительной. Осталось покрыть защитным лаком несколько раз для более такой надежности, и можно смело пользоваться таким подносом или повесить на стену как картину. Замечательная картина на подносе. Ну вот так, с помощью простых и недорогих материалов можно переделывать и украшать предметы в свое удовольствие. А вам спасибо за просмотр, спасибо за ваш лайк. Увидимся в следующем видео.